Добрый день, уважаемые винокуры. У нас остался вот жмых после того, как мы сделали вино. И этот жмых выбрасывать я не буду. Буду с него делать чачу. Это 20-литровое ведро полное. Таких у меня будет 2,5 ведра. Одно я уже высыпал в бочку. Бочка будет 270 литров. Я сюда уже 1,5 ведра выгрузил. Вот такой вот жмых. Это вино уже сделали, остатки продавили жмых и будем делать теперь с него чачу. Прям в этой же бочке. Значит, расчет такой. На каждое ведро будем 2 ведра воды выливать и 7 килограмм сахара на каждые 10 килограмм жмыха. Значит, в эту бочку зайдет 2,5 ведра жмыха, 35 килограмм сахара и 5 таких ведер воды. Ну и все, заливаем и закрываем. Ну все, вот 35 килограмм сахара. Прям по-быстренькому его берем, распаковываем и высыпаем сразу в бочку. Можно его в ведрах размешивать и заливать как сироп. Ну, можно и так. Вот весь сахар уже в бочке, 35 килограмм. Теперь осталось это все залить водой. Будем заливать, расчет 100 литров. Выливаем 100 литров воды. Так, у нас все загружено. Сахар, жмых, вода. Теперь надо это все тщательно размешать и накрыть крышкой с гидрозатвором. Жижа такая получилась серьезная. В общем, вот такая вот уже шапка поднялась. Это спустя 2 часа, наверное. Я пока ездил за дрожжами. Купил стандартные обычные белорусские дрожжи, 250 грамм. Сейчас буду добавлять в чачу. И предварительно я их разбавлю в банке. Здесь тепленькая водичка, где-то градусов 25, наверное. Сейчас отмерю примерно 20 ложек. Как говорят, инструкция, здесь написано 10 литров сока, необходимо разбавить 1-2 ложки чайных дрожжей. Значит, в бочке в этой у меня 100 литров получается сока, значит надо будет 20 ложек дрожжей. Все 20 ложек дрожжей я сейчас буду скидывать в банку и подожду минут 20, они немножко там разыграются и вылью уже в бочку. Ну что, приступим. Вот такие вот будут неполные, то есть полные, но не особо с горкой. 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Все, хорошенько это размешиваем.
И оставляем минут на 20. А на 20 минут дрожжи проснутся, начнут играть. И это все я отправлю уже в бочку. В качестве гидрозатвора будет у меня вот такое вот. Отверстие просверлил, вставил обычный ПВХ шланг, залепил его этим, как его зовут, пластилином. И все, будет выход уже в такую вот баночку с водой. Ну все. Итак, уважаемые винокуры, прошло уже 23 дня. Сегодня 26 ноября. Ставил бочку 3 ноября. И уже она прекратила брожение. Все, гидрозатвор уже не бродит. Сейчас будем уже ее откручивать. И смотреть, что там произошло. Здесь видно, что уже шапки никакой нет, брожения не происходит. Вся эта каша осела на дно. На вкус, конечно, я уже открывал, пробовал. На вкус она уже горькая, значит, брага готова. Теперь что я буду делать? Я сейчас это все солью, отожму жмых отдельно и сок, который будет, поставлю уже на первую перегонку. Отжимать буду обычный дуршлаг и марля. Все это буду сцеживать и отжимать в ведро и заливать в куб 37 литров аппарат Вень 5 Pro. Вот что получилось. Первый куб 37 литров я уже налил примерно почти до краев, но здесь, наверное, литров 35. Все, ставим на огонь, закрываем крышкой и погнали. Вот такая вот конструкция. Аппарат Вень 5 Pro. Здесь два поворота, 37 литров куб, 2 поворота и последовательно 2 холодильника стоит. Прямоток сделал это, охлаждение идет, подсоединен последовательно, и выход уже на улицу в канализацию водички, охлаждение. Температура в кубе, конечно, пока еще маленькая, только поставил 25 градусов. Вот. Баночка уже будет вот сюда капать. Все вместе сливаю. Головы, тело, хвосты. Буду перегонять до 10 градусов. Так как это чача, фруктовая брага, можно выгонять первую выгонку делать до 10 градусов в струе. Дальше я потом поставлю попугая и буду замерять через него уже градусы в струе. Пока разогреваем. Итак, вот что у меня получилось. 5 канистр по 9 литров в каждой и крепостью 40 градусов. Теперь я это буду сейчас уже разбавлять до 20 градусов и делать из этого вторую перегонку дробную. Уже буду отбирать головы, тело себе, головы на средства для розжига и хвосты на следующую перегонку оставлю. Ну все, поехали. В общем, собрал я колонну, аппарат Вень 5 Pro, 2 царги, внутри медный РПН и один пыш никелевый РПН. Холодильник, кран отбора по пару, дефлюматор и еще один холодильник сверху. Холодильник подсоединил снизу обычный вход холодной воды, последовательно отсюда идет наверх и сверху уже выход в канализацию. Сейчас уже куб разогрелся и температура в кубе 83. Я уже 15 минут флегма
поработала на себя. Дефибриллятор поработал на себя. Я открыл кран отбора по пару примерно вот на вот такой градус. И температура в колонне у нас 75 градусов. Сейчас можем уже заметить, что первые капельки голов уже пошли. Да, особо, наверное, не видно, но если так смотреться, ну, где-то 1 капля в секунду точно есть. Мы будем отбирать примерно, рассчитываю на пол-литра, а там уже как посмотрим. Может чуть больше, может чуть меньше будет. Буду уже на запах пробовать, на свое обоняние рассчитывать. Ну все, поехали. Температура в кубе 86,9. Температура в колонне 75,9. Кран отбора по пару открыт примерно на процентов чуть больше 45. Холодильник холодный. Второй холодильник тоже холодный. Спускаемся ниже. Здесь у нас уже набралась полная баночка тела. Головы я уже отобрал. 500 миллилитров вышло. Сейчас мы это откроем. И сделаем замер. Делаем замер. Ой, меньше. Даже 96 нету. 94. 94 градуса. Ну, первые 3 литра 94 градуса готовы. Ну, тут больше, наверное, 3. Где-то 3200, наверное, в этой банке. Значит что, мы продолжаем дальше гнать. Буду гнать в струе. Сейчас поставлю уже попугая и буду гнать до 70 градусов включительно. А дальше уже хвосты оставлю, я их, посмотрю, или буду гнать, или не буду. Или солью уже в канализацию то, что останется. Посмотрим. Пока что продолжаем гнать вторую банку. В общем, заканчиваем варку. Это уже 3-й куб варится. И с каждого куба снимаю по 2 вот таких вот баночки. В каждой банке по 95-93 градуса. Но здесь в крайнем кубе поставил уже 3-ю банку набираться. Ну, уже ночь на дворе. Собираюсь уже ложиться спать. Но как-то одним глазом посматриваю. Значит, здесь сейчас 92 градуса. 93 градуса еще держит. Буду гнать до 70 в струе. Виднеется, да? Вот 93 градуса. Температура в кубе у нас 93,7. Температура в колонне 75,9. В холодильнике видно, что холодная, проточная вода. Мощный поток. Ну все, добираем до 70 градусов в струе и выключаем. Там уже будем вести подсчет. В общем, проспал я будильник. Это вот получается уже хвосты, уже где-то меньше 70. Уже поплавок поднялся, там градусов, наверное, 60 было, может 65. Ну, я уже не стал. Оставлю на какую-нибудь следующую перегонку. Значит, выключил я аппарат 94,6, 95 было в кубе, уже минут 10 прошло. В колонне 43. Сейчас буду это все уже разбавлять и пробовать. Итак, уважаемые винокуры, вторая дробная перегонка подошла к концу.
мое приготовление чачи полностью завершилось. И вот результат налицо. Значит, со всей бочки, сколько было первой перегонки, не помню, вышло. Но со второй перегонки с дробной вышло у меня 3 варки. Значит, куб 37 литров, но заливал 35 литров. Вышло с каждого куба вторая перегонка по 2 баночки. Всего было 3 варки. Но в первой банке выходило 95 градусов полностью, трешка вышла. А вторую баночку ставил и гнал до 70 градусов в струе. И вышло в общей сложности во второй банке 92 градуса. Вот у меня получается раз, два, даже 2 банки по 95 градусов, одна 93, раз, два и 3 банки 92 градуса. Отбирал головы, с каждой варки примерно выходило по 450, по 500 грамм голов. Я их уже разместил вот в такую вот бутылку. Это будет у меня как средство для розжига, для дезинфекции рук и каких-нибудь другой посуды. Ну, в такой бутылке она будет храниться у меня. Также хвосты я не забирал. Я гнал до 70 градусов в струе и потом уже выключал. Крайняя варка, которая была, и это уже было где-то ночью, я поставил новую баночку, добавилась, в общем, вторая банка полная налилась, я ее оставил, закрыл пластиковой крышкой, думаю, утром закатаю уже в подвал. А на ночь поставил банку уже, думаю, проснусь в 4 утра и будильник поставил, и будет еще где-то полбаночки у меня как раз до 70 градусов дойдет. Вышло не так, как я планировал. Утром я, в общем, проспал будильник, проснулся не в 4 утра, проснулся я в 7 утра. И у меня уже, получается, пришел, посмотрел, а в попугае уже стоит где-то градусов, наверное, 55. И вот эта баночка за ночь, ну, где-то часов, наверное, с 11 и до 7 утра потихонечку накапала. Вот это вот, получается, жидкость. Я его, конечно, мне было уже неприятно, думаю, ну и ладно, это уже хвосты, которые я не буду никуда применять. Я думал, может еще грамм 200 будет чачи, но получилось так, что это будут теперь хвосты. Я их сейчас опять же закатаю, тоже поставлю в подвал. И далее в следующей перегонке я их добавлю в другой спирт-сырец, разбавлю на другую перегонку. Это будет уже на следующий год. Сейчас эти банки я поставлю, и когда нужно будет, особенно вот впереди Новый год, я разбавлю эти примерно по калькулятору самогончика до 40 градусов. Дам настояться 2-3 дня, как раз перед Новым годом сделаю. И будем уже употреблять данную чачу вместе с гостями. Вот. А сейчас, вот как вы видите, сделал дежурную бутылочка. Она вот сделал 45 градусов. Это так, пока до Нового года можно будет вечерами дегустировать с друзьями. Запах просто космос, просто бомба. Вот виноград отдает, как будто вот просто виноградный сок. Никакой сивухи, никакой там водки покупной. Такую вот продукцию нигде, ни в каких магазинах не купишь. Это я вас точно уверяю. Очень классная. Ну, сейчас мы продегустируем ее.
Запах просто обалденный. Вот посмотрите, разбавленное все до 45 градусов. Ну, кто-то разбавляет чачу, допустим, 60-65 градусов, кто-то делает 40 градусов. Я думаю, что самое оптимальное это 45 градусов. Ну, она и пьется легко, и вообще самое оптимальное для меня. А там дальше кто как хочет. На запах просто обалденное. Вкус, вкус присутствует виноградный. Но так как здесь 60 градусов, сразу такое тепло пошло вниз. Привкус чувствуется вот виноградный. Вообще класс. Даже закусывать не хочется. Классно. В общем, ребята, всем спасибо, кто досмотрел до конца. Всем хороших праздников новогодних. И скажу одно. Цените натуральное.